верные. Многие из нас заболели ветрянкой. Но ничего, главное, чтоб в сердцах была весна. А мы бы всегда оставались детьми солнца. Добрый день, мы солнечные лучики, весны предвестники. Будем весну в наш край зазывать. Деды солнышко, проснись, деды скворушка, вернись, сыпать снег, зима устала, кап-кап-кап, весна настала. Наконец-то я проснулась. Была я зимний птик, холодной снежинкой. Солнышко в руб воротилось, в капельку я превратилась. И теперь кругом побегу я ручейком. И со всех сторон друг пошел по лесу звон. Динь-динь-дон, динь-динь-дон. Эй, друзья, пора вставать, надо веснушку встречать. Что ты орала? Спался зимой, ночи длинные, а так охота на солнышке погреться бы, чтобы вокруг цветочки росли, печуги щебетали. Эх, мечты, мечты, пойду посмотрю, что в лесу делается. Может, я от весны какая-то весточка есть. Маленькая весточка. Хозяина леса, а ты кто? Я леший, хозяин здешних. А что надо? Надо зверят будет лес приходу весны готовить. А, вот это мне по душе. Эй, печуги-зимовщицы, просыпайтесь, собирайтесь, весну закликайте. Где же ты, весна? Скорей приходи. Кто меня звал? А вот и я. А ты кто? Я веснушка, весны подружка. Меня весна прислала. Есть к ее приходу подготовить. А что надо делать? Надо сугробов побольше намести. Весна снег любит. Ручейки в дом заковать. Птиц заморозить. Эй, вьюшки! Собирайтесь, налетайте, метите сугробы, деревья сосульки мы украсьте. Ну что-то не так, разве весна холод любит? Эй, лучики, разыграйтесь, посмотрим, что будет. Прочь, противные лучи, не смейте греть, убирайте. Мы еще вернемся, тогда берегитесь. Почему птен детям, которые прилетают с юга, такой почет? Скворцам, например. Скворцы прилетели, скворцы прилетели. А мы тоже не хуже. Ну чем не скворцы? Такие же черненькие, такие же ладненькие. И поем не хуже скворцов. На весь лес слышно. Так сильно пришло. И здесь медведи будет. А это что за птица прилетела? Я заморский гость-скворец, разудалый молодец. Своей песней голосистой разбужу медведя быстро. Фи-фи-фи, вставай, медведь, буду песни тебе петь. Когда ждет еще немного, поднимайся, неживока. Это я весны гонец, не поймет, что я скворец. Вот в историю попал. Каркашуч, я опять устал, даже голос вдруг осип, а медведь все спит и спит. А ты поближе подойди, да, только повтори. Хоть и туговато уши, мочи нет, ворону слушать. Ты чего тут так кричать? Ай, пожарьте у меня, да поспать же наконец. Не ворона я, скворец, и меня весна прислала разгадать,
Если птицы вдруг запели, это стаи прилетели. Значит, мне пора вставать, окна настежь отворять. И опять порядок строгий, наводить свои берлоги. А ты тоже лучше? Нет, дядюшка Леший, я Марс. Первый весенний месяц. Идет матушка весна, отворяй ей ворота. Белый снег сошел, значит, Марс пришел. Принимаюсь за работу, растоплю в лесу сугробы. Все вокруг лесную чащу, первый зеленью украшу. Ну что ж, пока я уступлю, за осенью опять приду.
Не бойтесь их, мои друзья, пусть сыпет снегу на потеху, ну а потом, шутя со смехом, растопим мы и снег, и лед. Прочь, зимушка, весна идет. Вот так-то лучше, всему свое время. После зимы всегда весна наступает. Как бы холодина не ворчала, а место весне уступить пришлось. О-хо-хо, теперь и земля водой напьется, а мы будем по лужицам шлепать. Идите, от земли. Веселый опел улыбнулся, запел, загодел, заиграл. А Шура по снежным проснулся, на проталике стал. Запах по феям хмелю, чуть слышно по снежным твердил. Спасибо, спасибо апрелю за то, что меня разбудил. Подснежники проснулись, пора и березки будить. Спасибо, апрель, теперь и весну можно в гости ждать. Все бы хорошо, только вот этих песок, которые летают, не видно. Бабочек, что ли? Вот-вот, бабочек. Их тебе май подарит, а мне пора, прощайте. Я пенья травы, душистой и цветов, и дождик чистый, сережки для березки, а еще весну в повозке. Из дальних стран я к вам пришла, и теплый ветер принесла. Мои горячие следы топили снежный след зимы. Еще со мной спешили птицы, в весенних ручках напиться. Рад даже первый майский гром вернуться в свой зеленый дом. Невидима была я с вами и помогала чудесами. Много радости и любви принесут на весенние дни. Ну вот, пришла весна, вот и хорошо. Люди будут работать, лес ходить. Только договоримся, первых цветов не рвать, а мы весне песенку споем. Yeah.
Дорогие взрослые, у всех у вас есть дачи и огороды. Раз так, если будете что-нибудь сеять и сажать, то будьте внимательны, чтобы не перепутать семена, а то попадете в просак, как дед из нашей сказки. Ветка. Детка ветку посадил, детка ветке говорил. Да расти, расти большая, стань богатым урожаем. Чтоб тобой я мог гордиться, принесу тебе водицы, удобрение ветер петь. Ох, встал, пора поспать. Спи, дедулька, без забот, ветка между тем растет. Твоюет сорняками, их ногами и руками. Вот уж осень на дворе, зябким утром в сентябре. Дед проснулся, испугался. Ах, я старый, разоспался. Репку уж пора тянуть. Подросла, гляжу, чуть-чуть. А из-за репка уродилась. Нет такая и не снилась. Хватит, но репка возмутилась. Эки, детка, ты неловкий. Я не репка, я морковка. Не умыл ты ведь на глаз. Репки я сранил 100 раз. И орал весь тому же. Пол салатка риски нужен, без меня ты пропадешь. Суп морковный не попьешь, супа мне замены нет. Еще один секрет, я богата витамином, всем полезным каротином. Я отличный урожай. Что ж корзину полезает? Что такое? Что за чудо? Может, выспался я худо? Репку сеял я весной. Ладно, батенька, постой, репку вытяну другую. Ой-ой-ой,